Этого года я принимал уже, давайте назовем их в... в сентябре этого года я снова был в Волчанске и сейчас принимал их на Купянском направлении, поэтому вообще не боюсь. Я не задавался этим питанием, но думаю, что больше ничего. так. Это страх, это... Но я верю в наши ЗСУ. На мою думку, захист Харькова тоже Надійний. Ні, ніяк я не боюсь. Це все залежить від їхнього російського правителя ідіота, тому ми не можемо знати, але ми переможемо. А мені трудно відповісти. І я слідкую за новинами, я читаю багато каналів. Я вважаю, що на... зараз це ну, дуже мало ймовірно. Дуже. Так, під час війни всяке можливе. Ну, якщо таке сучитися то... Даже не знаю. Вот так, я даже не знаю, что ответить. Я к этому. Я вообще стараюсь на это не обращать внимания. Стараюсь жить дальше. И все. То есть, взрывая тревога, я как-то к этому уже так сильно привык за три года. Я сам служил. Где-то там ну, три года в армии был, так и воевал, все остальное. Поэтому я к этому так отношусь. 50 на 50. это малоимоверным. Ми пережили вже навесні такий складний період у 2024 році, коли дуже близько е, наблизилися військові всі кордони все ближче і ближче Володихваркова, а тоді нам було дійсно страшно. На даний час нема такої думки, що все наблизиться ще більше, ніж було. Я потім не думаю, я думаю о мірі вже время. І я бачу, що мирові лідери зацікавлені в тому, щоб встановлювати безпреділ. Вот. А все, кто поддерживает войну, это не люди, я считаю, а безмозлые просто создания. И людям просто недалеких, кто там сидит в Европе и говорят, какой-то продолжении там, войны, до каких-то границ, территорий и всего остального. То есть это нужно заканчивать, нужно было заканчивать еще, со... не доводить даже до этого. Вот. Поэтому надеюсь, что люди, элиты, потому что это уже как можно быстрее заканчивать и вообще не рассуждать о том, что куда то это перенесется. Трагедия будет везде. Сюда придет это, там это будет, в Сумской области, в Курской области. Везде люди страдают мирно, и оно нам нафиг не надо, это война. Все здравые должны понимать, что тут разборки идут других личностей, а людям тут вообще делать нечего и делить нечего.